вам главное нужно сейчас увидеть? Портерная гимнастика, да? Набирайте партерная гимнастика, раз. Дальше. Второй пункт, который вам нужно увидеть. Игры с детьми, 3-4 года. Вот, второй пункт. Третий, вот. И потом на основе этого, вот, вы уже создаете свою собственную программу. То есть, то, что я сделал, как бы, это как пример но у вас могут быть различные, например, банная хореография там, совершенно другая. Одноклассная линия с правилами поведения на сцене. То есть, когда вы выходите, выводите на сцену или еще куда-то, вот вы говорите, объясняете, что на сцене нельзя делать там судить, кричать, бегать по сцене, да, вот. Мы выходим с этой кулисы, выходим в эту кулису, когда мы теряемся, мы как бы пытаемся как-то встать, То есть, на сцене нельзя кричать, во время номера нельзя разговаривать, вот перешептываться, вот нельзя уходить, этот приходить к маме, то есть рассказать, что вот это такое большое э, зеркало, родители за нас не слышат или еще что-то, как вы там посчитали на уроке, не приучайте их говорить вместе с собой, останавливайте урок. ну что это такое говорить, что это, их тишина вообще должна быть, вот, потому что как бы много детей, но это дисциплина, опять же, мы как бы переходим в эту дисциплину. Ну, да, в конце урока это обязательно поклон, дисциплина. Все стали, до свидания, Все, до свидания. уже сами там решают, будут они вам хлопать, не будут вам хлопать. Но дисциплину держите. Для родителей в конце месяца открытый урок. Просто. Они зашли, вот ваши дети, вот это у за месяц. Вот это они что добились. И не нужно как бы рассказывать, вот ваш ребенок, вот это. Делает, не делает. Этот ваш ребенок вот это балуется, не балуется. Понимаете, в чем дело? То есть родители должны включаться в процесс работы. Они не нужны на вас свесить это все. И вы там уже колоситесь как хотите. Понимаете, эти да. психические процессы. Внимание, память, мышление, воображение. Игры э, на перестроение. Ну, например, так, запомните это перестроение. Они, например, становятся там в линию, да? Вот все стоят. Вот. Потом вы их разводите. Отстаньте вот так вот. Раз, простейшая фигура. Так. Сойтись вниз развернуться да вот или еще что-то одни раз должны запомнить первая фигура вторая фигура ну, или например один здесь стоит потом вы поставили его в другой конец то есть перемешали они первые здесь стоят потом побежали на свое место раз стали Ясно, да? Очень э, хорошая система, э, вот, хотя перестраиваться надо будет сложно но это очень хорошая система. Точнее, не в кресте, вот. Что такое крест? То есть все наши движения, вот здесь не смотрел, это крест. То есть в сторону, назад, вот эти все вперед Вперед, везде крест существует. Только мы этот крест переносим от замка на середину зала, да? И вычерчиваем вот этот крест, вот. Кроме этого кристалла, мы черчим диагонали, вот. то есть это наша как бы точка, первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая и до Основное 8. движение. Вот. Ищем основное движение. Самое первое, как они будут все двигаться. Основное, какое основное движение? Вот, а, например, тупо-тюк. Мы взяли ритм основу. Потом на основе этого ритма мы начинаем, ага, что у нас могут делать? За а, пусть они вот так вот корпусом делают, хорошо. А где у них руки? А, вот здесь. А может они внизу? А, вот здесь. А что же они делают? А, а может руки вот наверху? Да. О, oh, интересно. Вот они могут двигаться. И это основное движение. Могут. Хорошо. А могут они в паре? Могут в пару. Та, та -та -та, та -та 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 А могут отойти. И все на основе основного движения. Как бы. это самые такие элементарные вещи. Вот. самое интересное, можно на двух движениях сделать рестайл, в принципе. Вот. То есть его сосчитая вот, и меняя. То есть, например, меня изменяя корпус, меняя просто корпус, уже, уже, другой танец уже идет. Совершенно другая характер. Вот. Меняя положение голову или меняя рисунок, вы уже меняете сам по себе танец. Например, идет один мальчик там да, потом подключается еще один. Вот, они уже вдвоем уже, они могут головой уже работать. То есть движение может быть движение простое, например, да? Вот. Вот один. Потом второй присоединяется, и у них уже начинается диалог. Пум -пум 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 -пум. Они начинают уже играть. Это уже движение. Потом они начинают уже корпусом работать. То есть папа па -пам -пам -пам, голова, раз корпус. Один наверх, один вниз. Вот, уже работа идет. Дальше. Раз, по-моему, разворачиваемся спиной, спиной они друг к другу, вот один лицо, он убегает, как будто, это догоняет. он разворачивается, наоборот. Все на одном движении, да? та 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 та-та-та, пам пам